Добрый день, вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220. Сегодня у нас на продажу появилась микроволновая печь, называется Samsung. Мощность ее 750 Вт. Сейчас полным ходом идет разогрев. Вы видите, как у нее бежит время и тарелочка крутится. Там все видно, как происходит таинство разогрева. Здесь у нас она сенсорная, достаточно простая и интересная микроволновая печь. Здесь разморозка есть, гриль, комбинированный режим. Ну и как управлять ей достаточно просто. Сейчас я нажму, вы видите, нажала на стоп. И сейчас нажму на старт. То есть я ее запустила, и тарелочка начала опять двигаться, разогревать. Здесь все очень просто. Сенсор отзывается замечательно, разогревает превосходно. Документы у нее в наличии. Она у нас с биокерамическим покрытием. Сейчас закончится время разогрева, и мы с вами посмотрим, как выглядит она внутри. Вы видите, что время заканчивается. Звук замечательный. Мне очень нравится, как она работает. То есть микроволновочка здесь работает без нареканий. Сейчас вы видите, происходит... Видите, закончила разогрев. Сейчас я ее открою, и мы с вами посмотрим, как пар видно. Прям видно, очень хорошо пар. Здесь вы видите биокерамическое покрытие, гриль видно. Все чистенько, аккуратненько, тарелочка родная, и, конечно же, все у нас в рабочем состоянии. Этот товар у нас на гарантии. Если вас интересует этот товар, вы можете обращаться к нам на Карла Маркса 220. Если же вы не хотите выходить из дома, либо живете в другом городе и желаете приобрести, то нет никаких проблем. Конечно же, вы можете звонить в Viber, WhatsApp, и мы с вами на прямой трансляции обсудим любой товар, какой вас интересует. Ну и поговорим о доставке и, конечно же, об оплате. Ну а как это, как говорится, связаться, вы знаете, Viber, WhatsApp в помощь, все замечательно. На прямой трансляции телефон везде указан, простите. Если же вы хотите прийти посмотреть, это у нас тоже возможно. Вы видите еще раз, как выглядит микроволновая печь. Размеры ее: ширина 50, глубина 37, высота 28 сантиметров. Сенсорная и надежная Samsung. Ждет своего хозяина. Если вас интересует полный спектр нашего товара, у нас есть ссылочка на YouTube. Заходите там, задавайте вопросы, там тоже мы общаемся. Также Авито, Юла, но это стандартная. Также сейчас Яндекс объявления есть. Ну и, конечно же, группа ВКонтакте. У нас там очень большое количество подписчиков. И в этой же группе в сообществе ВКонтакте можно найти теговое слово 43 90 98, либо Карла Маркса 220. У вас выйдет наш интернет-магазин, то есть заходите в товары и выбираете любой товар, какой вам понравился. Ну и, конечно же, видеоролик там везде прикреплен. Интересен вариант? Звоните, пишите. Заходите в интернет-магазин, выбирайте любой товар, связывайтесь с нами, и мы все дальше с вами решим и обсудим. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и, конечно же, всем офигенной прибыли. Всем пока-пока.